Я очень благодарна этой песне сказки за то, что она наполнила такой теплотой, лаской, такой добротой необыкновенной, вот солнечностью и такими красивыми очень чувствами, необыкновенно добрыми, вот как поется теплой, ласковой волной. Вот такой волной она и наполнила. И от этого просто очень хорошо на душе, светло и тепло. Это не его жизнь, она такая прямо вся сказочная. Вот я ощутил очень хорошо, что это вот когда сказка приходит в жизнь, да, когда можно в дне в своем найти вот такие вот благодатные действительно ноты, аккорды, слова и такое состояние. У меня ребенок всю песню танцевал, а когда душа поет, тело подключается, этим все сказано. Поэтому жизнь есть жизнь, пускай она будет долгой, счастливой, здоровой. Так что, ну, дети — наше счастье, наша жизнь — наше продолжение. Вот она всю песню танцевала, видели ведущие. Такое настроение подарила. Да? Конечно, безусловно. Песня словно бы разливает потоки любви, потоки небесных, очень нежных, теплых чувств. И в этих волнах понимаешь, что самое главное в жизни – это любовь. И песня словно бы полив этих семян в душе. Они словно бы во время звучания песни растут и тянутся к этой красоте, к этой любви. Какой неспешный мотив у этой песни. Словно действительно свет, любовь, что-то такое. Вот очень-очень красиво льется в музыке. И в этом пространстве звучат слова, которые, ну как, они открывают эту истину большую. Здесь же мы находимся, в гостях, в этом комплексе. И тут в каждой строчке и про то, что мир дарит нам, и про заботу, и про самое-самое главное, в общем-то, для сердца здесь воспето в каждой строчке. Что важно, чтобы выросло в этой сказочной ниве жизни, что растет уже. Мне все понравилось. Я тоже присоединяюсь, что мне в этой песне все понравилось. И удивительно, что песня, такие в ней простые, с одной стороны, слова, с другой стороны, такие мудрые. И она и для взрослых, и для детей. Удивительно, как ее сказочник исполняет. И прямо такой добротой проникает вот прям в сердце доброта. И нива жизни, вот что это? А благодаря песне узнаешь, что нива жизни, оказывается, эта песня, она о любви, о том, что есть любовь, о том, что она наполняет сердца, о том, что навстречу ей, навстречу такой ласке и доброте, которая в песне, растет все самое лучшее в душе, и душа начинает петь.